Приветствую всех на канале Магия Песка. Дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на песке на такую тему. О чем вам важно узнать до пятницы. Если видео вам попалось, поверьте, случайности не случайны. Судьба всегда знает, куда и когда нас привести для того, чтобы дать ответы на вопросы, либо дать подсказки, нужные советы, открыть глаза. У каждого работает по-своему, но оно точно работает. И если вам это видео попалось, пожалуйста, загадайте на себя. И пусть нужная и правильная информация вас обязательно найдет. Прежде чем я начну, всех вас, мои дорогие, любимые, спешу сердечно поблагодарить за то, что выбираете быть со мной, и за вашу невероятную и теплую поддержку лайками, комментариями, донатами. То, что вы мне, мои хорошие, даете. И пусть вам вернется в 100 крат, в миллион крат больше. Да будет так, воистину так и будет. Вам всем, мои хорошие, земной поклон. Итак, давайте же посмотрим, о чем вам важно узнать до пятницы. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ох, летят птицы. Летят птицы, 3 птицы сразу, и причем разные. Первая средних размеров, вторая прям крупнее некуда, и последняя, третья прям такая маленькая. Ждите новостей, ждите открытий, ждите весточек. Летят птицы, летят и уже где-то рядышком с вами находятся. Буквально в ближайшие часы, в ближайшие дни вы узнаете очень крутую информацию, которая очень на вас повлияет. Повлияет так сильно и так радикально, что вы даже что-то пересмотрите, либо начнете перестраивать, перекраивать, менять свои жизни. Да, возможно, вы сейчас живете буквально на ощупь, без знания у вас на глазах темная повязка, которая не позволяет вам видеть. Но как только эти птицы прилетят, вот свет и прольется. Очень многое для вас поменяется. И в вашей жизни многое поменяется. И другие совершенно будут мысли, идеи, другие начинания, другое отношение даже будет. Летят, птицы летят. Кто-то этих птиц задержал. Где-то они задержались. Может, в клетке сидели. Может быть, погода нелетная была. Но вот летят. Сразу 3 птицы. До пятницы точно прилетят. И вы действительно будете действовать по-другому. Дальше для женщины. Мужчина. Мужчина в пути, мужчина в дороге. Мужчина один, либо с другими мужчинами. То есть, если вы своего мужчину подозреваете в неверности, в том, что там загулял, блудить начал, что он вами не интересуется, либо избегает общения, встречи, вы очень сильно, женщины, ошибаетесь. Мужчина в пути, мужчина в дороге, у него там что-то случилось, сломалось, потерялось, какой-то форс-мажор произошел, да такой мощный, что мужчина растерялся. Он и вас не хочет беспокоить, то есть рассказывать вам, что с ним там приключилось. Может, отчасти это его даже вина. Может быть, он был как непредусмотрительный, либо где-то на авось понадеялся. А может быть, он знает, что вы очень нервная, чуткая натура, очень тревожный человек, и он такой думает, лучше я промолчу, это будет лучше, как меньше зол, и моя женщина не будет волноваться, моя любимая женщина не будет волноваться. Нет там никого, кроме его самого и еще 2 или 3 мужчин. Они ему, скорее всего, помогают, либо они просто рядом находятся. Никаких женщин, никаких гулек, никакого алкоголя, ничего этого нет. Вот и все, не переживайте, все будет хорошо, он выберется, он доберется, и потом вы уже все узнаете.
когда это уже будет все закончено и будет поставлена точка. Сейчас мужчина просто не желает вас тревожить, либо не желает, чтобы вы в нем разочаровывались и начинали с ним ругаться, да, по телефону, например, и говорили: ах ты бестолочь, да как ты мог там запаску не взять в машину, либо как ты мог документы забыть, где ты телефон свой потерял, да, чтобы вы такого не говорили. Но опять же, чтобы вы не нервничали. Видите, заботится. А вы думаете, что он в загул ушел? Нет. Какой загул? Он весь в пене, в мыле. Какой загул? Старается, как ремонтирует что-то, либо где-то бегает по каким-то инстанциям. Нет, никаких женщин и в помине нет. Так, скоро вы получите большую и вкусную конфету. Вы то ли видите, как другие получают что-то, а вас не зовут, вам не предлагают, вам не выделяют. И вам, конечно, обидно. Нет, не завидно, именно обидно. Вы такая: что сделала? Почему у других есть, а у меня нет? Чем я хуже, чем другие люди? Что не так со мной? Знаете, у вас конфета какая-то особенная. У вас, знаете, как много вкуса в этой конфете. Да? Есть конфеты там барбарисские, есть конфеты там как лимонная, со вкусом, может быть, клубнички, да. Конфеты, они идут моно, да, один вкус всего лишь. А у вас конфета, она сразу в себе несет много разных вкусов, либо топпингов. И поверьте, ваша конфета всем конфетам конфета. Либо максимально будет для вас полезно, либо это что-то выдающееся, то, что получаете вы. И уже другим людям будет очень обидно, потому что у них конфетки-то обычные, скромные, моноконфеты, а у вас прям такое многоцветие, многовкусие. Да, еще придется от завистников отбиваться, либо от тех, кто придет и скажет: ну угости меня, я тоже хочу такую конфету. И вы такая: нет, нетушки, да, это моя радость, это моя вкусняшка. Получите, обязательно получите. Я вам даже скажу, когда вы получите на следующей неделе. В начале недели, то есть понедельник, вторник, среда. Именно тогда вы получите. Ну, поверьте, эта конфета того стоит. Стоит того, что вы ее ждали так долго. И не обижайтесь. Поверьте, вы без своей конфеты точно не останетесь. Дальше, мои хорошие. Но то, что сейчас вам кажется невозможным, нереальным, фантастичным, мифическим, каким-то, знаете, не от мира сего, именно это с вами и произойдет. Кто не верит в чудеса, кто не верит в сказки, кто не верит как в добро, кто не верит в мировую справедливость, это вот как раз-таки для вас предсказание. То, что вы сейчас отрицаете либо публично, то есть вы говорите: нет, я в такое не верю, да? А вы, кто верит, вы, ну, типа глупенькие, да, детки маленькие. Либо вы сами себе говорите, что нет, такое невозможно, со мной такое точно не случится. Вот как раз-таки для вас предсказание. Причем случится буквально чудо, и случится оно, ну, не до пятницы точно, но после пятницы точно. С правой стороны, ну, тут прям на благо вам пойдет. Прям представляется этот Фома неверующий, да, который там говорил, чтоб я, да нет, никогда не будет. И тут такое происходит. Вот и у вас такая картинка. То, что вы отрицаете, категорически отрицаете, именно это с вами и приключится, именно это с вами и произойдет. Мне вообще идет, что какое-то прям чудо достаточно настойчиво ворвется в вашу жизнь. Господи, у меня эти божьи коровки просто атаковали окно. Божья коровка — это вообще самый крутой знак, как в подтверждение, да, того, что произойдет нечто грандиозное, приятное и волшебное. А я, вы знаете, на минуточку на 5-м этаже живу. Они разве так высоко летают, эти божьи коровки? Но, скорее всего, они к вам прилетели, чтобы вот прям сказать: это верняк, точно будет, сказки быть, волшебству быть, чудесам быть. А вы поменяйте свою точку зрения. И, например, из очень консервативного и прагматичного человека превратитесь в романтика, человека, который верит в чудеса, который видел чудеса, будете еще ходить пропагандировать эти чудеса. Да, вы как живой пример тому, что чудеса случаются.
Что конкретно, не могу сказать. Но вот это именно то, что вы отрицаете и считаете, что это невозможно. Именно это с вами приключится. Дальше. Вы куда-то хотите пойти, но вам до пятницы не рекомендуется это делать, потому что дорога вам будет пустой. То есть вы пойдете и отворот-поворот, да, либо никого не будет, либо будет закрыто, либо люди будут так разводить руками и говорить, ну, типа, мы ничего не знаем, мы ничего не можем, да, приходите в другое время. Вас оттуда то ли позвать должны, либо какое-то приглашение должно прийти, либо вам кто-то должен сказать, что вот я только что был и у меня случилось. До пятницы идти как бесполезно, да, вы ничего не получите, вы ничего не добьетесь, и это будет пустая дорога. Возможно, даже вам следует перед тем, как идти, созвониться, уточнить, вот я к вам приду по такому-то вопросу, могу ли я рассчитывать на то, что моя просьба будет удовлетворена, да, либо вы мне окажете там необходимую помощь, поддержку. И если люди скажут «да», мы вас ждем, приходите, тогда идите. Но вот так с бухты-барахты собраться и пойти, дорога будет пустой. Вообще мне идет, что до пятницы там у них то ли переучет, либо там что-то происходит, может, все на больничном, либо в отпусках. Да? Не стоит так рисковать, не стоит тратить средства на то, чтобы доехать, не стоит тратить время и не стоит тратить свое здоровье. Особенно если у вас там погода слишком жаркая, либо наоборот холодная. До пятницы там пусто идет. И лучше все-таки по приглашению. Когда вам четко говорят, да, мы вас ждем, приходите, тогда вы идете и все делаете. Дальше. Часики тикают, время идет. У вас осталось мало времени на какой-то поступок, либо на какой-то шаг. Не могу понять, что конкретно, но, возможно, вы что-то очень долго откладывали, да, а времени осталось совершенно мало. Либо вы сейчас успеете это сделать, и надо это сделать до пятницы, либо потом уже придется очень долго ждать, пока еще раз появится окно возможностей. Подумайте все хорошо, что вы так долго откладывали, за что вы так долго не брались. Прям выпишите, наверное, на листочке и посмотрите, что самое актуальное. Потому что времени совсем мало. Успей до пятницы, либо будешь ждать еще долго. Да? Вот как-то так мне идет. Дальше. Какие-то тревожные моменты вам придется пережить. Тревога, страх, напряжение. За кого-то, либо из-за кого-то, из-за себя. Но опять же, вам ничего не грозит. Конкретно вам, кто смотрит эту отсыпку, ничего не грозит. Я не могу сказать за других людей, но вам ничего не грозит. Вам будет просто тревожно, будет не по себе, будет страшно, какое-то внутреннее напряжение чувствуется, и даже как обрыв. Но опять же, ничего плохого с вами, конкретно с вами, кто смотрит, не случится. Вот, но как несколько раз вы это переживете. Как сердце будет ёкать и в пятки уходить. Это как даже испух небольшой. Пусть он в песке останется, я его специальным образом уберу. Выкину вместе с песком. Но, тем не менее, я вас предупредила. Знаете, что вас ангелы берегут? Знаете, что ваш небесный покровитель всегда рядом. Всегда рядом. И всегда вас и спасет, и закроет, и вовремя предупредит. Ну, вплоть до того, что, не знаю, за собой потащит, да? В место, где вам ничего не будет угрожать. Либо каких-то людей на помощь вам призовет. Это чтобы вы для себя знали. Особенно вот чувствительные люди, которые склонны достаточно остро воспринимать всякие такие пугающие моменты. Я приблизительно понимаю, на что это похоже, но я не хочу это озвучивать, я просто лучше этот момент закрою. Но вам говорю, что вам бояться нечего. Я это вижу. Вам бояться нечего. Либо один раз, либо два раза до пятницы вот будут такие обстоятельства, что будет очень страшно. Так, еще. А вот тут вы на кого-то несознательно наведете негатив. Ну, по крайней мере, вас кто-то будет в этом обвинять. Ну, смотрите, здесь как бы отчасти это правда. Но с другой стороны, вы тут, грубо говоря, и ни при чем. Здесь очень похоже на обратку.
к вам летит, от вас отбивается, и в отправителя она попадает, да, вот обратка. Вы просто зеркалите. Защита у вас сильная. Кто-то попытается вам навредить, но вред сам себе получит, потому что вы отобьете и перенаправите на этого человека. И этот человек ничего более умного не придумает, как начнет голосить, обвинять, тыкать пальцами, что вы навели на него негатив, порчу с глаз, что вы там могли проклясть. Да, вот такие речи вы услышите о себе, либо, ну, как вам передадут, что кто-то вас в этом обвинял. Смотрите, это правда, но вы ни в чем не виноваты. Скорее всего, вы отобьете просто этот негатив. На самом деле это как-то и забавно, и смешно. И даже, возможно, пойдет какая-то молва про вас, что вы можете кого-то там испортить, либо какой-то негативчик навести. Не бойтесь этого. Наоборот. Хорошие люди в это не поверят. Нормальные, адекватные. А вот всякие дураки, страшные, опасные люди, они в это поверят и будут вас обходить десятой дорогой. Ну, на всякий случай, да, чтобы вы на них порчу не навели. Ну да, приблизительно так будут о вас говорить. И еще, мои хорошие, у кого-то из вас отыграется, что сбудутся ваши слова. Вы что-то говорили, либо пророчили. Может быть, вы руководствовались здравым смыслом, либо теми знаниями, которые у вас есть. А возможно, вы доверились своей интуиции. Буквально ваши пророчества сбываются в отношении кого-то, в отношении чего-то. И опять же, да, мы наталкиваемся на эту куриную лапку, люди начнут шептаться и говорить, что вы ведьма, либо колдун, да, что вы там знаете, умеете. И дурные люди будут вас обходить десятой дорогой, ну а умные люди будут приходить к вам за советом, да, за рекомендацией. И так можно прочитать. Ну вот явно столкнетесь с тем, что вас обвинят в колдовстве, обвинят в ведовстве, обвинят в том, что вы знаете, либо видите больше, чем другие. И глупые испугаются этого, а умные, наоборот, попытаются этим воспользоваться. Да? Придут за советом, придут за разъяснением, придут с другими вопросами. Такой моментик интересный показан. Ну, сбудется, да. Сбудется, либо вы обратку отправите, от вас отобьется и назад полетит. Дальше показывают рядом с вами человека с огромным рыбьим хвостом. Этот человек ради денег на что угодно готов пойти. Не знаю, маму родную продать, себя продать, вот лишь бы денег дали. Это может быть и мужчина, и женщина. Человек врет настолько отчаянно, что вот прям страшно становится, да. Вот на что готов пойти человек, насколько опуститься ради того, чтобы эти деньги получить. Вас ждет неприятное открытие по поводу этого человека, по поводу этой особенности, да, что человек кроме денег ничего не ценит. И ни душа, ни сердце, ни честь, ни совесть — это ничего не значит для этого человека. Главное, вот монета, звонкая монета. Чем больше, тем лучше. Вы с этим человеком то ли намеревались дела вести, то ли намереваетесь, но до вас вовремя дойдет информация. И информация прям 100% правдивая. А может быть, вы сами сделаете такие умозаключения по поводу этого человека. Будет чувство брезгливости и будет желание, вот, я не знаю, отмыться от этого человека. Но что есть, то есть. Главное, что вовремя откроются глаза. Главное, что ваши потери, ну, они не настолько существенны, да, чтобы еще и сокрушаться по поводу этого. Либо вы еще не успели заплатить, вложиться, либо вы что-то там, может, и заплатили, но несущественное. Но вот правда откроется, 100% откроется. Еще до пятницы у вас какая-то встреча ждет. Причем встреча неожиданная. Встреча, где вас шокируют. Шокируют какой-то информацией. Ну вот есть понятие удивиться, а есть понятие шокироваться. Вот вы будете в шоке. Что-то вам такое скажут, расскажут, предъявят, что вам будет не по себе. Будете ходить и думать, да как же так? Как же так? Как это может быть?
Даже будете подозревать, что человек неправду вам сказал. Но тот, кого вы встретите, либо та, кого вы встретите, скажет вам чистую правду. Мало того, этот человек еще там частично не все вам расскажет, для того, чтобы ваш шок не был в шоке. Да? Знаете, как, чтобы не было перебора, да, по информации. До пятницы какая-то большая муха будет буквально раздавлена. Огромная муха. Что-то у нее там одно крыло осталось, и сама она как это мокрое место выглядит. Муха большая, муха назойливая, муха, которая вам, я так понимаю, мешала, либо создавала проблемы. Скорее всего, это какой-то человек, который очень много о себе возомнил, и человек, который вот считал, что ему все дозволено. Не от вас, но от кого-то сильного идет прям такой, знаете, хлопок, да, как прихлопнуть эту огромную муху. Ну да, на такую муху и рука нужна соответствующая, огромная. Вы свидетелем этого станете, либо вы увидите уже последствия. Кем бы ни была эта муха, но вам немножко будет жаль. Вы скажете, ну, как-то можно было помягче, да, либо скажете, о, человек мог избежать такого состояние мокрого места. Ну, что будет сделано, то будет сделано. Если эта муха слишком вас одолевает, досаждает вам, просто подождите. До пятницы все решится, до пятницы все случится. Так, еще про деньги. Здесь какие-то проблемы с деньгами, задержка денег, либо не вовремя деньги, либо проблемы с обналичиванием денег, с получением, выдачей денег. Но здесь как проблема какая-то в обслуживании, в техобслуживании, там, не знаю, интернет, исправность каких-то систем, аппаратов, да, вот с этим можете столкнуться. Поэтому как совет иметь запас, хоть небольшой, но запас там на пару дней, чтобы вам хватило, и обязательно, чтобы была наличка у вас. Это, кстати, не первая отсыпка, где я вижу такие знаки, которые именно говорят о деньгах, живых деньгах, то есть наличных деньгах, которые должны быть у вас. Чтобы не было стресса, чтобы не было паники, и вы не кричали «караул», что делать, да, если деньги там на карте, либо вы рассчитывали на зарплату, а они приходят, да, не приходят, потому что там сломалось, провайдер сломался, да, там либо мобильный телефон что-то не то, либо эти банковские автоматы, эти терминалы, как они правильно называются, либо, может быть, на работе, да, вот не получается как-то выплаты работникам сделать. Вот, поэтому имейте в виду, вы не нервничали, да, чтобы не теряли свои нервные клеточки, какие-то небольшие деньги вы должны иметь в наличности в своем кошельке, да, что-то должно быть про запас. Женщина и мужчина сложно будет встретиться. Какие-то проблемы будут отвлекать, либо не давать вам встретиться. То ли у вас свидание, то ли у вас деловая встреча, то ли вы вообще вместе, да, но работаете там посменно, там жена днем, мужчина ночью, либо наоборот, прям друг друга не видите, очень сильно по друг другу соскучитесь. И я так скажу, для женщины ничего особенного. Ну, нет, конечно, неприятно, но женщина как-то спокойно это все переносит. А вот у мужчины может случиться паника. Паника, которая мужчину подтолкнет к правильным действиям. То есть, если вы просто общаетесь, встречаетесь, то мужчина будет прям очень просить съехаться, да, давай съедемся, мне тебя не хватает, да, я постоянно хочу тебя видеть. Ты же видишь, какой ритм жизни, да, сложно, если живете еще в разных местах, там, на разных сторонах города. Если вы уже, например, в паре, да, проживаете вместе, муж и жена, то мужчина, может быть, и подумает о другой работе, либо о другом графике. Мужчину эта ситуация подтолкнет к правильным и нужным действиям, решениям. За вас кто-то держится, причем держится очень плотно и нагло. Может быть, даже вами прикрываются. Вы для кого-то как громоотвод. Да? Может быть, человек свои ошибки на вас списывает. А вы как ни с том, ни духом. Вы думаете, чего начальник мой смурной ходит, на меня косится, сквозь зубы разговаривает, а кто-то из коллег вами прикрывается как щитом. Вот. Ну и все камни, получается, летят на вас.
либо вас кто-то подставляет, допустим, подруга может подставлять, да. Ну, в общем, вы узнаете, и вам будет не до шуток. Вам прям захочется ломать, крушить там, этого человека, призвать к ответу. Здесь к вам такая просьба не рубить с плеча, а еще какое-то время делать вид, что вы ничего не знаете. Там что-то есть что-то более глубинное, что нужно обнаружить, либо что должно вызреть, созреть, либо как-то надо поступить так, что под себя это все отвести, да? Может быть, подстраховаться, может быть, собрать себе доказательства, что это не вы, а именно этот человек косячит. Да, вот как-то так нужно действовать. В общем, не рубите с плеча, поступайте мудро, подстрахуйтесь обязательно, а потом уже обнаруживайте, да, прилюдно обнаруживайте, что вами прикрываются. Кстати, муж с женой тоже могут быть в такой связке. Например, муж приходит к своей маме и начинает жаловаться, что вот меня жена не кормит, не ухаживает, и я там бедный сиротушка. Вот. На самом деле там жена как пчелка над ним летает, там его нацеловывает, наглаживает, выкармливает. А ему это выгодно. Ему это выгодно, да, чтобы мама его не ругала за то, что он там мало денег зарабатывает в семью, либо чего-то там не делает. Он говорит: не, я хорошая мама, это жена у меня плохая. Вот, доказательства. Собираем доказательства, а потом уже все обнаруживаем. Дальше, для женщин, для девушек. Сами себя не узнаете, вы какому-то мужчине напишите, причем первое напишите, либо смс-ку отправите, либо письмо, либо в соцсети напишите, может быть, даже сделаете звонок. Но обычно вы так не поступаете, и вообще это не ваша история. А тут прям сами себя не понимаете, что с вами происходит, и вот вы это сделаете. И знаете, там мужчина вам очень обрадуется. Да так сильно. Ой, вот как будто бы это не вы, как будто бы в вас вселяется кто-то и это делает. Долго будете об этом думать, но я так скажу, тут, скорее всего, действительно ангелы стараются, ангелы вашими руками эту смс-ку отправляют, либо вашим голосом говорят, потому что надо вам с этим мужчиной общаться, там метка судьбы идет. Это не просто так, там метка судьбы. Может, подсознательно вы это ощущаете, и ваше подсознание заставляет вас это делать. В общем, смс-ку отправите, да, либо звонок сделаете, потом будете ходить, вас будет трусить, и вы будете думать: да как так? Да зачем я это сделала? Не-не-не, там ангелы вмешиваются, там метка судьбы. Так надо, мои хорошие, так надо. А вот здесь у вас показан выбор. Выбор как две двери, как две возможности. Но вам нужно идти вправо. Вам не нужно делать выбор, вам нужно отказаться от этого выбора, по возможности отказаться. Смотрите, выбор, он какой-то скудный, и этот выбор ни о чем. Не стоит выбирать лучшее из худшего, лучше дождаться лучших времен. Вам, помимо моей отсыпки, еще какой-то человек об этом скажет, и ваша интуиция будет просто настойчиво об этом кричать. Конечно, вы долго будете думать, конечно, страшно будет ошибиться, но тем не менее я вижу, что ваша дорога направо идет, и избежать этого выбора. Избежать, либо отодвинуть как можно дальше, да, попросить время на обдумывание. Что-то должно поменяться чуть позже, явно не до пятницы. Что-то должно поменяться, и тогда уже вы получите сполна, либо сможете выбирать действительно какие-то достойные варианты. До этого момента лучше ничего не выбирать. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.